Ой, ну, в общем, я вернулся. Вот. Как видите, целый. Очень я тоже. Или как там? Ну, что-то типа того, короче. Вот. Ну, это я так уж угораю, снимаю. Думаю, просто это забыл написать, забыл сказать. Как там? Ставьте лайки, подписывайтесь. Вот. Ну, в общем, комментируйте. Может, кто что предложит. Какую-нибудь дорогу. Пусть она будет не из грязи, но мало езженная, снежная. Можно тоже как вариант попробовать днем, если тепло. Она будет такая жидкая, с какой. Тоже можно будет поездить. В общем, так. А пока музыкальная пауза. Ладно, все, давайте. Всем счастливо. Жду комментариев.